Привет, друзья! Всем привет! Мы сегодня вам покажем, наконец-то, один из проектов, который у нас на изготовлении. Это трехкомнатная квартира, которую мы перепланировали в четырехкомнатную, размером 155 квадратных метров. Итак, мы находимся в кухне-гостиной. Пространство этой квартиры мы раззонировали таким образом, что у нас есть хозяйская спальня, как обычно, с гардеробными со своим санузлом, кабинет и детская спальня. Поэтому из помещений с окнами у нас осталась только одна комната, и из нее мы сделали кухню-студию 37 квадратных метров. Значит, для барной стойки, у которой нет ноги, то есть вся фишка этой барной стойки была в том, чтобы мы получили парящую поверхность из камня, а соответственно, чтобы всю эту красоту воссоздать, вам нужен крепкий, хорошо закрепленный каркас. 120-й швеллер, 60-й полкой. Как это работает? Ну вот примерно, работает это примерно так. Мы пройдем тест-драйв такой стойки. Вот перед тем, как это облицевать камнем, наша задача проверить, что это действительно выдержит. Вот мои 100 килограмм на этом каркасе смотрятся, и в принципе барная стойка даже на самом краю легко меня выдерживает. Здесь у нас будет двойной холодильник, два раздельных холодильника. Кстати, здесь лайфхак, рекомендую вам ставить два отдельных встроенных холодильника. Это будет примерно раза в 1,5 дешевле, чем поставить один side-by-side на 1,5 как бы холодильника по размеру. Поэтому ставьте два отдельных, экономьте деньги, больше пространства, больше функционала. И это два раздельных холодильника. Даже если у вас один вылетит, у вас всегда есть возможность использовать другой. Side by side идет размером 90 сантиметров, стандартно 95, там, габарит. Встроенные холодильники идут размером 60, то есть у вас получится нишу нужно подготовить до холодильника 1,20 метра, для того, чтобы они комфортно стали. Здесь вот интересный прием, который мы использовали. Здесь стоит колонна духовых шкафов, да, микроволновки и винного холодильника. Мы стенку даже здесь не строим, мы будем ее делать с мебелью. Вот интересная, скажем так, вещь, которая здесь в кухне. Наша задача использовать весь функционал, даже то, что наши швеллера съели часть места, которое мы так надеялись использовать под пространство для бара, для бокалов. Мы все равно умудрились сейчас разработать мебель, которая будет полностью встроена вовнутрь. Там все равно все поместится и как бокалы, так и места для хранения вина и других горячительных напитков. Еще одной особенностью данного объекта было то, что застройщикам предусмотрена вытяжка, которую мы с радостью заняли нашим замечательным камином, который будет вас согревать и придавать уюта и домашнего тепла вашему помещению. Эта квартира расположена просто на самом верхнем этаже этого дома, поэтому только на этом этаже такая опция в принципе существует. Это настоящий камин. Вот здесь будет настоящая дровница с настоящими дровами, поэтому здесь все по-настоящему. А вот расскажи об этом, что это, почему он розовый? Значит, что это не гламур? Да, это не гламурный гипсокартон, это огнеупорный гипсокартон. Его применяют специально согласно требованиям установки и пожарной безопасности каминов, для того, чтобы тепло, которое исходит от камина и от вытяжки, не выходило в кухню, в любое помещение, и, собственно, дабы избежать какого-то пожара. Мы уже второй раз применяем эту опцию, то есть у нас уже была квартира на верхнем этаже в ЖК Новопечерские Рыбки, поэтому мы это уже делали, у нас есть компания, которая этим занимается, которая дает сертификацию, поэтому камин на последнем этаже квартиры так же реален, как камин в обычном частном доме. Камин в квартире – это не шутки, это очень опасная вещь, к которой надо крайне ответственно подойти, чтобы, во-первых, делали их только те люди, у которых есть лицензия на установку, собственно, и обслуживание каминов. Второе. Камин нельзя поставить просто где-то посреди дома, в квартире, врезав его в вент-шахту, потому что много недобросовестных строителей на каких-то этажах, там, где им нужно, могут немножко или замусорить вент-канал, или залить его вообще каким-то раствором. Поэтому мы тут смогли это сделать только потому, что у нас последний этаж, и у нас уже выход на кровлю, и была застройщиком предусмотрена возможность именно вент-канала, вытяжки под данный камин. Это очень опасно, ребят, не шутите с этим. В данной кухне-гостиной у нас предусмотрена ниша под стабилизированные растения. Или это будет стабилизированный мох, или сами стабилизированные растения.
Это пожелание заказчику. Вы спросите, почему мы сделали нишу? Так все просто, ребят, смотрите, у нас в одной плоскости будет вся стена зашита шпанированным МДФом. Стабилизированный мох имеет высоту 5-7 сантиметров с его подложкой. Но также нам обязательно надо его подсветить LED-лентой или специальными прожекторами. В данном случае это будет LED-лента. Мы рекомендуем делать это углубление в районе примерно 10 сантиметров, для того, чтобы у вас был красиво спрятан мох и LED-подсветка у вас выходила за уровень. Соответственно, тогда вы получите красивый эффект. Сейчас мы пройдем с вами в хозяйскую спальню. Что мы рекомендуем обязательно делать в хозяйских спальнях дорогих квартир? Сон. Сон – это самая важная вещь, что мы хотим защитить в хозяйской спальне. Поэтому мы всем рекомендуем использовать обезшумливание квартиры со стороны соседей. И мы применяем такой инструмент, как ZIPS-панель. Влад расскажет вам более подробно о ней. Да, ZIPS-панель это специальный звукоизоляционный материал, который продается уже в готовом виде, и ваша задача всего лишь найти мастеров, которые могут это правильно по технологии уложить и, собственно, подготовить им фронт работы. Вот стенка у нас не закончена, мы видим, вот это сами ZIPS-панели, они в шахматном порядке так и должны укладываться, это специальное демпферное виброизоляционное крепление. Также мы видим по периметру идет специальная лента, которая в дальнейшем будет обрезаться и заделываться специальным герметиком, который будет предостерегать ваши стены от вибраций и передачи самой вибрации звуковой волны в ваше помещение. Все стены в данной комнате, так как эта комната смежна с другой квартирой, выполнена, собственно, этими ZIPS-панелями, которые в дальнейшем зашиваются специальным акустическим гипсокартоном. Комната полностью заизолирована со всех сторон, то есть в сторону кабинета мы ее заизолировали, в сторону соседей мы ее также заизолировали. Кроме сколки ZIPS-панелей стоит демпферная лента по всей окружности, поэтому жесткого соприкосновения с соседской стеной либо с полом практически нет. В напольной части также установлены ZIPS-панели, чтобы когда соседи внизу будут слушать музыку, не приходилось танцевать вместе с ними. Полная изоляция комнаты позволяет вам тоже сделать здесь мини-дискотеку, не тревожа никого из соседей. В основе панели использована минеральная вата, которая по своим стандартам и нормам является не горючим материалом, который можно использовать в данной среде. Она тлеет, но не убит. Самая важная вещь в спальне, естественно, кровать. Поэтому наша задача сделать кровати максимально большими. То есть наш любимый размер кровати это матрас 1,80 м на 2 и 2 на 2, да, то есть так называемый king size. Основное, что должно помещаться в спальне, это кровать. Мы не раздуваем спальни до больших размеров. Мы рекомендуем делать хорошую большую кровать. А вот здесь еще будет располагаться примерно вот такая вот гардеробная комната, максимально функциональная женская гардеробная комната, которая позволит быстренько наводить красоту и подбирать свой гардероб хозяйки этого дома. Обратите внимание, что во все наши гардеробные мы выводим вентиляцию, с помощью которой мы сможем отсечь от нашей жилой комнаты все запахи обуви, кожи или иных материалов. Друзья, представляем нашего дизайнера Ксению. Она ведет авторский надзор этого объекта. И вот несколько интересных моментов, которые мы уже успели с ней переделать от начала проекта. Расскажи как раз про эту зону, чему мы уже успели переделать несколько раз. По желаниям заказчиков было предусмотрено две гардеробных, женская и мужская. Сейчас мы находимся в мужской гардеробной. Продумано также шкаф неподалеку от гардеробной. В этой зоне у нас будет располагаться шкаф, конструкции которого заходят в нишу. Тут очень важный момент, что вы должны понимать, что когда идет авторский надзор и уже у вас все нарисовано, в процессе выстраивания стен квартиры часто могут возникать гениальные идеи заказчиков, часто могут меняться, и дизайнер, зайдя на квартиру, видит что-то по-другому и предлагает что-нибудь изменить. Прораб, видя какие-то сложности в изготовлении, тоже вам будет предлагать изменить. Человек, который ведет проект, у него тоже будут какие-то свои решения, которые он захочет воплотить. Поэтому процентов 10 изменений от момента начала – это нормальная практика. И вы должны понимать, что эти переделки нужны. Ксения, сколько раз мы переставляли этот элемент? 3 раза. Вот эта вещь уже переставлялась трижды. Прораб нас очень любит. Вспоминает незнаным тихим словом. Первый раз мы не предусмотрели тот момент, что
нам нужна здесь дверь, а мы решили заизолировать хозяйскую спальню таким образом, чтобы у нас была еще дверь от общей части квартиры, чтобы уж точно все звуки со спальни не передавались в зону гостиной там, и в зону детской. Поэтому вот первый раз был перенос у нас связан именно с тем, что у нас появилась дверь. Второй раз перенос почему у нас был? Из-за двери. Дверное полотно и сама дверь у нас оказались не того размера. И сейчас полотно у нас 900, а было дверное полотно 800. Решили его увеличить, так как это проходная зона, и через нее нужно будет заносить мебель в спальню. То есть это такая транзитная зона, и делать ее узкой будет крайне неправильно, потому что развернуть мебель там никак не получится. В 90-сантиметровом проходе мебель физически не получится развернуть, а соответственно, если 90-й у нас проход, то 80-е полотно двери. То есть очень большая сложность. И третий раз мы переносили двери тогда, когда поняли, что не хватает нам глубины гардероба. Ну и так как идея дизайна этой квартиры была парящие элементы, вот в кабинете стол будет также полностью парящим. То есть вот те стоевые будут спрятаны в тумбу, то есть их видно не будет. Здесь очень сложный процесс изготовления, потому что опять же в каждую стену вам приходится запрятать эти швеллера. Швеллер может немножко ходить, да, то есть иметь ход. Поэтому здесь между непосредственно швеллером и самой стеной, чем его зашивали, оставляли немножко пространства для того, чтобы вот эти вот микродвижения не давали трещины на стену. Если вы слышите, да, тут стена отштукатурена, тут специальный короб сделан для хода этого швеллера. Ну что, друзья, очередной наш косяк. Расскажем вам его. То есть это такой факап, за который придется платить деньги и нам, и специалисту, который вел этот ремонт. А именно, вот такая вот вещь. Здесь просто тоже располагалась барная стойка, которую пришлось срезать, так как не могли установить окно. То есть окно не открывается, да, то есть вот при заказе окна никто не учел наличие барной стойки. Поэтому вот эту вот полностью вещь, вот эти два стеклопакета нам придется переделывать. Для чего? Для того, чтобы все это сдвинуть вверх. Детская комната, мы находимся в детской комнате. Вы сейчас увидите изображение ее, какая она будет. Так как детская комната будет для 4 детей, здесь была фишка максимально пространство это оставить в комнате, поэтому мы решили даже шторы максимально вжать в пространство, где-то даже чуть-чуть пришлось подрезать внешней части стен. Дальше у нас идут шкафы и полки. И для удобства и детской безопасности тыльную сторону шкафа мы оббиваем мягкими панелями. Одной из фишек этого проекта является звездное небо. Под потолком будут проведены оптоволоконные нити, и через них будет осуществляться развод света в виде звездочек. Мне очень нравится квартира, там очень классный панорамный вид. Кухня-гостиная огромная, 2 спальни, кабины, что еще надо, 3 санузла. Ну, все есть для того, чтобы комфортно можно было там жить. Ну, бюджет был ограничен, и мы вместили в этот бюджет, то есть все, что можно было скомпоновать, исходя из этой суммы, мы все сделали. Я думаю, что результат будет просто шикарным. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока!